Выхожу я такой на лоджию, без тапок, блин, некомфортно, плитка-то ледяная. Если бы мне ремонт делал, например, Земсков, мне было бы жутко неудобно. Я бы просто нажал кнопку, увидел, что теплый пол начал работать и ушел ждать, пока он нагреется. Что может быть тупее? Гораздо правильнее, когда ты заходишь, удобно ложишься вот так вот на пол, сразу чувствуешь, что пол холодный, удобно настраиваешь регулятор теплого пола, сразу буквально через 10-20 минут уже чувствуешь, что плитка начала нагреваться, и уже только после этого идешь ждать, пока он нагреется до комфортной температуры. Ну а если серьезно, и укладку плитки, и монтаж теплого пола, и установку регулятора нужно доверять только ребятам с Земсбазы, потому что они знают, где располагать регулятор, на какой высоте и почему. Я их всему обучил. Поэтому просто запомните: zemsbaza.ru, а того, кто вот это сделал, просто депортируйте. До свидания.